Так, у нас, короче, проблема в десятке. Я смотрел про эту проблему, про скрип этой подвески. Говорят, что вот когда поставишь новую подвеску, есть такая тема. Но у меня был до установки новой подвески этот скрип. Он, короче, у меня не резиновый, а вот именно такое ощущение, как металлический. Вот что-то где-то металл скребется, и вот с водительской стороны, получается, с левой. Сейчас мы по асфальту едем, вот, сворачиваем на грунтовочку, на убитую дорогу. Сейчас заодно и послушаем этот скрип. Дальше сейчас будем скидывать колесо левое и смотреть. Вот. Ну, я думаю, слышно на видео этот скрип. Вот, сейчас, короче, будем ремонтировать. Так, ну что, для начала сейчас попробую пошатать машину, чтобы посмотреть, есть скрип или нету. Ну-ка. Не. Так, скрипа у нас нету. Есть вероятность, что надо подтянуть вот этот шток, вот эту гайку на ступичном подшипнике мы подтянем. Не знаю, заливать туда, не заливать смазку в этот подшипник, гаечки подтянуть. И что мы будем дальше делать? Купил шприц. Вот будем шприцевать рулевой наконечник и шаровую попробуем прошприцевать тормозухой. Ну и подтянем сейчас все гайки. Что у нас здесь может скрипеть? Есть один такой момент, может скрипеть из-за суппорта. Если у нас цилиндр не работает, это очень плохо. Блять, что тут может скрипеть, не могу понять. О! Ну-ка. Суппорт. Может, суппорт? Ну, я сейчас попробую подтянуть суппорт. Сейчас, короче, перетяну все гайки и сделаем укольчик. Так, ладно. Теперь рулевой наконечник сейчас подтянем. Может, и в нем тоже дело. Я, кстати, ездил на развал, как поменял подвеску. Может, тут пацаны что, не дотянули? Все-таки подтянем сейчас. Ну, сильно не буду. Там резьбенку сорвем или еще чего. Так, рулевой я подтянул. Теперь надо подтянуть шаровую и суппорт. О, хорошо. Ой, блядь, да они тут и так затянуты нормально. Так, значит, что у нас еще может быть? Если вот эта скоба на суппорте. Ну-ка. Ну вот, смотри. Возможно, даже отсюда. Но вроде не такой, да, скрип был?
Но он же не дрыгается, по идее, когда мы ездим. Так, ну что, подтянем шаровую. Сейчас. О. Сейчас будем делать шприцевание на всякий случай. Алкаши там орут что-то. Да, погода Тормозуху не закачать. Так. Ну, я думаю, этого даже много. Возьмем пол шприца. В шаровую чуть-чуть. Да, в наконечник. Так, ну что, делаем укольчик аккуратненько. Раз. И загоняем. Что-то не загоняется. Видно, там смазка колом стоит. Мы сейчас в другой конец загоним чуть-чуть. Вот так чуть-чуть идет аккуратненько. Сюда тоже. Да нет, там просто сейчас же уже морозы. Там, скорее всего, смазка как кисель. Ну так, чуть-чуть идет. Чуть-чуть. Я не знаю, конечно, про... Ай, бля. Так, ну что, укольчик. Опа, попал. Пошло, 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 пошло. Так, теперь в другую сторону чуть-чуть. Конечно, думаю, это не особо-то поможет, это шприцевание, потому что у нас какой-то такой звук металлический типа был. Короче, на этом пока что все. Все гайки я подтянул, шаровую подтянул, суппорт подтянул, сверху подтянул, наконечник подтянул. Вот, сейчас попробуем покататься, посмотрим. Ну, денек поездим. Я думаю, сразу-то все не уберется, если это дело в смазке. Денек, короче, поездим, и тогда я уже скажу. Если не уберется, то, я думаю, может проблема в суппорте, в заклинившем цилиндре, потом будем смотреть суппорт. Ну а что, сейчас тогда пока собираем все назад, как было. Вот особенно с водительской стороны скрип у нас идет. Так, ну что, ребят, дальше занимаюсь машинкой, и все-таки выяснил я причину, в чем у меня скрип, где скрип идет, с какого места. Короче, смотрите, подтянул я вот эти вот болты на саблях. Вот, тогда я забыл подтянуть, сейчас подтянул болты, они в принципе крепко были затянуты. Также я прошприцевал все, и вот когда начал тянуть, когда начал вот эти вот болтики, где балка крепится, с той стороны у меня намертво, с этой стороны мы снимали балку, потому что у нас здесь больные места в десятках, в двенашках, вот эти места вот гниют, где крепится балка. Вот, так вот мы ее снимали, а потом ставили, то есть варили это место. И вот этот болт у меня был не закручен. Я его сейчас подтянул, и вот оказывается он скрипел. Я даже вот эту балку вот так немного шевелил, но шатал, и шел скрип именно с балки. Вот, я подтянул болты, и оказывается здесь у меня сорвана резьба. То есть болтик у меня выкручивался помаленьку. Вот, на будущее, не знаю, либо его надо на сварку прихватывать, либо на фиксатор резьбы делать. Короче, проблема у меня была в этом. То есть вот здесь вот скрежет шел от этой балки. Вот, ну сейчас все соберу, прокатимся, посмотрим, как все будет.